слепые блуждают ночью. Ночью намного проще перейти через площадь. Слепые живут на ощупь, трогая мир руками, не зная света и тени, и ощущая камни. Из камня делают стены, за ними живут мужчины, женщины, дети, деньги, поэтому не сокрушены. Лучше обойти стены, а музыка в них упрется. Музыку поглотят камни, и музыка умрет в них, захватанная руками. Плохо умирать ночью, плохо умирать на ощупь. Так значит, слепым проще. Слепой идет через площадь.